Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Перше рішення про подовження терміну дії рішення міської ради від 15.09 на Обґрунтуйте, розуміло, всі читають рішення, всі перед очима є рішення. Обґрунтуйте, чому виникла необхідність літні, літній сезон оздоровлення дітей школи, чотири школи будуть задійство під літні оздоровітельної лагеря. І э, на сьогоднішній день ситуація така, що кормити нужна нам. Скажу зараз таке: рішення щодо КШП досі не прийнято. Тобто, яким чином буде працювати система харчування в школах, досі не зрозуміло. Рішення рішення ні виконкомом, ні комісіями не прийнято. Якщо ми не маємо щось нового. То ми поки не змінюємо те, що функціонує погано чи добре, але функціонує. В зв'язку з тим, що харчування має дуже наслідки великі для мешканців міста Жуть, для, для дітей, тому тут треба бути обережно. Спілкуючись з досвідом, з працівниками, які працюють в системі харчування, в тому числі в Луцьку, у Львові, ми зрозуміли, що. Такі підприємства існують в зв'язку з тим, що ризик, ризики передаються, зазвичай ризики передаються або страховим компаніям, або іншим особам. В даному випадку ризик захворювань або інших там, негативних наслідків для харчування дітей передано саме КШП. Так, так вчиняють і в місті Львові. Хочемо ми це, я, може, не хочу це, але таке є, дійсно, КШП існує. Ласка, Савин. На третьей сессии обговаривали этот вопрос. Это было в декабре месяце 2015 -го года. А хотелось бы узнать результат у Видела Свиты. Проводились ли мониторинг? Вы тогда, тогда вы говорили, что лучше, если бы кухня была в, одном, в одних руках. Хотелось бы услышать от вас. Как сейчас дела? Вы опять же придерживаетесь этого мнения или вы уже решили, что лучше кишата пускай обслуживается? Евгений Николаевич, ничего смешного нет. Любовь Васильевна, ничего смешного нет. Потому что в данном случае, послушайте, послушайте, в данном случае речь идет о том, что... Есть вопросы по этим предприятиям. Вы знаете, как они создавались, при каких партиях, какие схемы там были. Они освобождены от того, своего и так далее. У людей, депутатов, есть законный вопрос. А вообще вы для себя сами приняли решение, вы собрали информацию, информацию количественную в том числе по существованию этого предприятия, о возможных вариантах без этого предприятия. Обоснования есть какие-нибудь? Или вот о чем говорит депутат, понимаете? Ничего смешного нет. Если без этого предприятия нельзя, заключение должно быть, провели исследования, получили то-то, то-то, затраты на создание вот этого вот столько-то, без этого будет столько-то. Оценка, последствия, результат. Сделано что-нибудь в этом направлении? Да. Только коротко, без эмоций. без эмоций, уважаемый Владимир Васильевич, уважаемые депутаты. Этот вопрос поднимается не третий раз, а этот вопрос поднимается уже очень давно. Все расчеты мы проводили, все расчеты мы давали комиссии, просто я не знала, что этот вопрос будет сейчас подниматься на сессии, поэтому я с собой не взяла эти результаты. Вы знаете, не один раз спрашивали нас о том, готовы ли мы кормить детей, мы отвечали, готовы, но мы как отдел образования, мы не вправе ликвидировать или не ликвидировать, это не наши полномочия. То есть получается у нас этот вопрос идет по кругу, и непонятно, когда он закончится. Но все расчеты мы проводили. Мы э, эти расчеты давали в исполком, мы давали расчеты о том, что надо дополнительные деньги сейчас, чтобы не вводить в маму э, находящихся здесь депутатов. Я не могу сказать эту сумму. Но это в размере миллиона с чем-то. Для чего? Ну, я могу подготовить очень детальный ответ э, на следующую сессию, естественно, естественно озвучить ее. Вот, то есть я не могу понять, какой вопрос ко мне сейчас. Готовы ли мы кормить детей или нет? Я еще тогда три раза э, подряд, когда мне задавали, говорила, да, готовы. Если на нас возложат эту обязанность, мы будем кормить наших детей. То есть я сейчас не, не могу понять вопроса о Подготовлены или школа? Школа, то есть возможности техники да. Нет, для Ну почему? Подготовлена ли школа сейчас прямо на... Прямо 30... сейчас на данный момент школа не подготовлена взять на себя питание. Если мы говорим Прошло за апрель месяца 2016 года. Прошло 4 месяца. Что сделано для того, чтобы от 31 мая... Заканчивается срок КШП. Ну Тогда я хочу Это спросить у нам. депутатов, что сделано, приняли ли депутаты решение. Потому что я еще тогда говорила, для того, чтобы взять питание на себя, нам нужны дополнительные деньги. Тогда у меня вопрос до депутатского корпуса. Что сделал депутатский корпус? Принял он решение, сказал, что будет дальше мы, и так далее. Мы на той сессии дали э, дозвил КШП до 31 мая 2016 года. С 31 мая вы готовы с 31 с 1 июня приступать да. к кормлению в если правильно понял. Да. Информация тогда тоже озвучилась, что на оздоровительную кампанию да. школы не могут кормить детей, потому что еще питание не переведено на горону. Тогда еще это озвучилось. Ну я понимаю, шаги какие это делали, если не... Ну что вы имеете? Шаги нужно шаги делать, когда есть финансирование. Но вы провели мониторинг, так? Да, вы, сказали, провели. вы дали в исполком да. данные о том, что вам миллион с лишним нужно сказать, денег для того, чтобы перевести с КШП на вашу бюджет. да. Теперь у меня, как бы сказать, вопрос. Ну, я являюсь членом наградовой рады НВК ДВСВИ. Как проводились мониторинги, я в принципе знаю. Это давалось указание директорам сделать э, опись того, что им нужно для того, чтобы перевести э, питание на школы. И давалось по максимуму. Если брать по минимуму, то что можно делать? Мы давали несколько вариантов, Владимир Васильевич не даст собрать. Мы давали несколько вариантов. Мы давали одноразовый вариант, мы давали вариант, когда все надо закупить. То есть мы, бухгалтерия полностью просчитывала, ну, надо 100 вариантов, сделаем 100 вариантов. Теперь я делаю такое как бы заявление, что делает КШП, что делает школа. Я беру вопрос по 11 школе, как я там являюсь членом годовой рады. Первое, второе, третье готовится прямо в школах. Да, правильно? Да. Поставляется КШП только по продукты питания и выпечки, так? Поставляется выпечка и продукты, и из которых готовятся потом порции. Да. Э, да. И э, да. все, все приготовление по школам происходит прямо в школе. Да. Прямо в школе. Теперь, э, это первое, чтобы вы понимали, как ну, проходит питание детей в школу. Второе. Цена от э, это накладные, это которые я... в школі номер Как покупаются продукти? Я не буду говорити. Прозори, не прозори, я не знаю, я не буду управлять. Цена куриного филе заложена, покупается по 52 гривні, в порцію она залаживається по 141 гривні. Второе, третье тоді даже. Любов Васильна, а вы інтересувалися о том. сколько люди доплачивают до вот этого да, мета? конечно, интересно. в месяц, например, сумма. Можете сказать? Ну, доплачивают до порции, если выделяется 8, ну, ну, могут доплачивать по 4 гривны. На 22 ну, вот, и Ну, это дополнительные деньги, да. правильно? Вот, это 20 еще 20. одна дополнительная. И третье, ну, еще один э, вопрос. Смотрите, вот одиннадцатая э, 11 школа, Кухня, я не беру внимание столовой, Кухня, если брать, перевести туда и станцию, которую у нас вроде бы как ликвидировали, там нужно закрыть пищеблок закрыть, потому что сверху с потолка падает вся краска, опадает а во время приготовления. Согласно договору, который заключен между КШП и Масвиты, компания, которая проводит питание, ну, КШП, должна делать эти ремонты. На что был ответ э, Нелли Аркадьевны для Рокчеевой Валентины Романовны? Когда продлят нам, мы сделаем ремонт. Официально мы писали на Драгоморецкую письмо, она об обязалась сделать ремонт на кухне. Произошла аварийная ситуация в зимнее время. Значит, с Нелли Аркадьевной мы связывались не один раз. Значит, она сказала, что сейчас на этих выходных они этот ремонт сделают. Владимир Васильевич, можно мне у вас спросить? Я не могу понять, это обвинение какое-то отдела образования? Нет. Что послушайте, послушайте, это не обвинение. Не, не надо расценивать это как обвинение. Проблема в том, что питание в школах наших есть проблема. То есть, я понимаю, в Швейцарии или в Швейцарии, там проблем нет, наверное, правда там? Ну, они просто они по-другому живут Спасибо. вообще там. Проблема в том, что у нас часто дети едят нечто, Которые вообще-то ну, с весьма большой натяжкой мы называем что это продукты питания. Поверьте да. мне, я я знаю. Послушайте, послушайте, я знаю об этом из первых уст. Значит, вопрос сейчас стоит вот чем. Сергей Николаевич ставит ну, разумные ну, прет, пос, послушайте разумные претензии в плане какого? Мы уже сколько времени пытаемся для себя принять решение, что нам делать с КЖП? Когда мы делаем вам запросы, то понятно, делать вам запросы не совсем правильно, потому что в данном случае вы являетесь стороной заинтересованной. То есть мы у заинтересованной стороны спрашиваем, а скажите, а как нам двигаться дальше по направлению КЖП? И ваша сторона говорит, ну вот так, вот так, вот так. А нет, ну вот так. А что вы хотите нас слушать? Вот так, вот так. То есть я понимаю, что таким образом мы не сможем прийти истине. В этой связи тогда просто зрение, чтобы мы здесь не отнимали времени у присутствующих, есть у нас ситуация, которая касается функционирования питания детей на летний период. Это первое, правильно? То есть сейчас волевым решением чего-то не принять, мы можем раскачать лодку. Когда меня обвиняют в том, что я не увольняю директоров коммунальных предприятий или что там что-то не делаю, я не сторонник делать скоропалительных движений. Я медленно. То есть когда мне просят заявление по собственному желанию, я все подписываю, знаю, да. Но сам я ничего не делаю, потому что это опасно раскачать равновесие в этой связи. Понимаете, если мы сейчас раскачаем равновесие, то есть мы сейчас не дадим, там будут последствия определенные, в том числе с платежами. То, что вопрос не решен, да. Есть вина очевидно и наша исполкома. значит мы несколько раз пытались э, истребовать у э, отдела образования информацию, а информация однобокая, Сергей, вы же понимаете, информация однобокая, то есть дают нам информацию о том, что надо закупить вот то, вот то, то. У нас э, мы спрашиваем у них, а что у вас там разве сейчас этого нет? Ну есть, да, Сергей, Поэтому сейчас вопрос так не стоит. Вопрос стоит вот о чем. Посидите, как мы будем двигаться дальше в плане реорганизации питания в школах? в том числе, ну и в детских садах в том числе, как нам двигаться дальше. Вот для этого будет создана постоянная комиссия, как мы делали. Вот вчера ездили в ПЖРУ, проверяли, знаете, основные средства, нормально, комиссия приехала, приехали в при Редичевскую, там сначала кричала, ну тем не менее, показал основные. Комиссия работает у нас, временная комиссия, контрольно депутатская комиссия. Возможно и в этом случае нужен ваш взгляд со стороны, как в том числе, как человека, который там входит в наглядовый совет. Вы поняли? Но это не сейчас на сессии мы примем это решение. Мы сейчас не можем принять решение. Я выскажу свое мнение. Да. Вот смотрите, мы решение принимаем про э, звільнення від за аренду приміщень на та школьных шкільних и далее, та шкільних буфетів відділу освіти, а також другим питанням, яке буде выноситься, будемо э, Відділу освіти виконавчого комітету Рудської міської ради, то є Любов Любові Васильівні, здійснювати видатки за, на покриття витрат на забезпечення шкільних їдалень та буфетів, теплоенергією, газом, електроенергію та водою за рахунок коштів відділу освіти. Тобто всі ці гроші, які э, виділяються, вони вже виділені на відділ освіти. А ми вбираємо все. І тобто питання, воно вже відбувається в школах. Вопрос другой. Мы дали возможность КШП и отделу образования, чтобы они решили между собой, переходить ли на КШП на школы или оставить КШП до 31 мая. Сейчас мы опять продлеваем. Придется 1 января 2017 года. И мы примем сейчас решение это. Придет 1 января 2017 года. Опять будем продлевать. Сергей наша ошибка была депутата в том, знаешь, как той, это самое, пішов прохать до того, что обикрав его наш писар волосный. То есть мы поручили делать реорганизацию людям, которые не заинтересованы в реорганизации. Понял? Вот в чем, Сергей Николаевич, вопрос. Поэтому в этой связи должен быть независимый супервайзер. Значит, То, что То есть тот -то... человек, который, та комиссия, которая сама должна сказать, Владимир вот так надо сделать. Значит, они, у, них надо... у них есть требовать документы, сделать анализ и сказать, вот так это должно быть. Потому что мы спрашиваем о них, они, они говорят, ну вот так надо, вот так как и было. Пусть если, если мы сейчас принимаем такое решение и продлеваем им аренду до 31 э, декабря 2016 года, тогда напрашивается вопрос, чтобы до этого момента уже это было... Э, комиссия или решение было принято или в одну сторону, или в другую, примет комиссия решение о том, что оставлять ЖКХ и пускай он работает дальше, то есть ЖКХ, извините, КШП. КШП, давайте будет это тогда так. Но на данный момент, за 4 месяца, я не увидел никакого движения со стороны «Виделого света», для того чтобы они перешли на свое кормление, Так как было раньше, за... мы не сделали так, то, да, что мы как? должны были сделать. Мы да. должны создать были независимую, ну вот. Депутатская у, у меня такое предложение. Мы можем дать им дозу дальше, но при этом до конца Сергей, этого не года не им, чтобы... а теперь мы должны ну, сами да, создать комиссию, чтобы мы принимали это да. Ясно. Можно я... А можно это? Любовь, я вас прошу, пожалуйста. Не все, надо? все ясно. Все пока а все. А Ну, я думаю, депутатам ну, много не ясно. Любовь Сидиц. У вас нету цифры, ну, что вы будете пояснять, Все. Сергей Николаевич, все? Я вас прошу, все. Вот такие дела. Значит, пожалуйста, депутатов, я прошу подумать над тем, кто войдет в депутатскую контрольную комиссию. Только это должны быть. Временную депутатскую комиссию, которые должны быть специалистами в сфере, по крайней мере, бухгалтерского учета, по крайней мере, экономики, депутаты, которые должны иметь отношения, как Сергей Николаевич, или у детей, у кого, у кого были в детских садах или в школах, или как Сергей Николаевич входит, допустим, в наглядовый совет, если я правильно понял, чтобы люди понимали, о чем идет речь, и в конце концов не надо гнать здесь. Потому что вопрос серьезный. Мы можем сделать ошибку, а последствия этой ошибки будут потом дети. выедать. Понимаете? Да, Евгений Викторович. Вот, и, ну, я хотел бы предложить, э, как я считаю, такой небольшой компромиссный вариант, потому что, ну понятно, по э, выступлению Сергея э, вопрос там провален и сроки поджимают. И если вопрос именно в, в кормлении там, детей э, в оздоровительный период, то давайте в это решение просто забьем вот эти четыре школы, которые будут кормить. Вот а до сентября месяца еще четыре месяца есть времени и поработать и комиссии и принять решение там по организации, и то, что, э, начальник. Гарано говорит, что нужны средства. Средства вам не нужны, средства зарабатывает КШП, которые родители платят за питание детей. Они ляжет там не на их счет, а на ваш счет. По большому счету там с бюджета никаких дополнительных оседнований не будет. Я думаю, они обойдутся там своими средствами и те, что ну, когда вы докладывали, аркадина вопрос по отчету по КШП, то предоставляли, я там помню цифры, то доходная и расходная часть у вас примерно там билась все одно. То есть на самообеспечение вы выходили. Вы же не убыточное предприятие? Не убыточное. Она рублей, да, ну те же самые цифры, они перейдут просто в отдел образования, да и все. То есть говорить о том, что что-то нужно там дополнительно, ничего по большому счету дополнительного не нужно. Единственное, там сократятся люди, которые и так работают на этом. Вот и все ваши штаты это перейдут в подчинение РНУ. Пожалуйста, предложение озвучьте. Какое внести изменение? Решение 23. Ну, которое... 23. Что предлагает? Ну, где ее решение там указать просто э, номера школ, где будет, э, по каким продлить. Не Тупо там и до 12, 16 Так а может быть до 1 сентября да, просто. Да, до 1 сентября. Есть 31 декабря, указанием... может быть до 1 сентября продлить. До 1 сентября с указанием школ по каким именно продлеваемся. Ну, есть есть, есть два изменения. изменения. И в... срок, да. и, и еще и... внести изменения школы. И внести до да, адреса школ. Владимир Васильевич, ну это не разговор. Вообще не Давайте так. Да все депутаты несерьезные, кроме вас. Не надо так. Да не, в том не надо так. послушайте. Вы депутат, но вы директор коммунального предприятия. Вы заинтересованы лицо в данном. Я понимаю, есть проблема. Вы же понимаете, я же тоже, ну, я понимаю, что есть проблема. Но извините мне еще раз. Говорить. Когда э, освобождены от того, от всего и так далее, и потом оказывается определенная партия там какие-то имела дивиденды, у меня есть вопросы, понимаете? Партия никакая не имела дивиденды. И при чем здесь партия? Хорошо. Причем здесь партия. Вы как э, директор коммунального предприятия, она говорит, меня как этого по партийному принадлежности меня гнобит мэр. Да, Понимаете? так и есть получается. Там именно так. по партийной принадлежности. Я сейчас не буду вспоминать, кто тут чем занимался в исполкоме, знаете? Ну да. я в исполкоме никогда не работала. Я знаю. Кому списки составляли, как деньги собирали. Предлагается проголосовать за проект решения номер 23 с теми изменениями, которые мы приняли. А именно в пункте первом... Дата не 31.12.2016, а дата 1.09.2016. Еще раз повторяюсь, Сергей Николаевич, значит, ваши инициативы имеют место жить, но для этого, чтобы они превратились в жизнь, как это говорится, значит, они должны быть подкреплены работой комиссии. Еще раз говорю. Поверьте мне, у нас было столько заседаний, он зам кивает головой. Столько заседаний было по этому вопросу. Нам такие цифры несут, такие цифры несут, и такие цифры правильно. А які ви хотите уже, в был вообще, какие вам надо принести цифри? понимаете? Поэтому в данном случае должен бути независимый орган від депутатської комісії. Все. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.